Добрый день, друзья! Вы на канале Секреты медицины, и с вами я, врач медицины неотложных состояний Сергей Баранник. Подпишитесь и обязательно поделитесь этим видео. Это реально может спасти кому-нибудь жизнь. И помните, врачи дают только рекомендации о том, как же вам жить в новых условиях с вашими новыми и старыми заболеваниями. Конечно же, если при этом не нужно ничего отрезать или зашивать. А я стараюсь помочь вам разобраться в таких важных и сложных вопросах, как вопросы сохранения вашего здоровья. Ну что, поехали? Сегодня я хочу поговорить немного о моей профессиональной деятельности. В связи с обилием фейков и практически полного отрицания возможной угрозы, которую несет в себе коронавирус, я провел детальный анализ сложившейся ситуации с накрывшей Землю пандемией COVID-19 и хочу поделиться с вами этой информацией. Сейчас со всех каналов только и слышно, что о коронавирусе и его последствиях. Различного рода политологи, блогеры и даже простые домохозяйки теперь могут стать ведущими вирусологами и наперебой рассказывать вам о том, что маски носить не нужно, что это заговор транснациональных корпораций, что в этом нет ничего страшного, что такая смертность в Италии является следствием постарения населения и так далее. Даже на одном и том же ресурсе информация может быть достаточно противоречивой и вводить в заблуждение. Кроме того, записать это видео я решил после разговора с моим коллегой, который недавно закончил медуниверситет. В разговоре об эпидемии он сказал мне такие слова: «И ты в это веришь?» «И ты в это веришь?» У меня, честно говоря, после этих слов на некоторое время развился ступор. Я задумался о том, что это. Если врач, пусть даже и молодой, так думает и не воспринимает ситуацию достаточно серьезно, то о чем можно говорить, когда речь идет о простых гражданах, не имеющих медицинского образования? Поэтому вы точно не должны слушать мнение новоиспеченных вирусологов и эпидемиологов о вирусе COVID-19. А особенно не стоит принимать во внимание размышления любого человека, который не является профессионалом в этом вопросе. Уже около 25 лет я работаю в сфере здравоохранения. Моя специальность – врач медицины неотложных состояний, анестезиолог. Кроме этого, я имею сертификат в области управления и организации системой здравоохранения. За последние 20 лет я не только наблюдал за теми эпидемиями, которые случались на Земле, но и принимал участие в ликвидации их санитарных последствий у нас в стране. Я точно знаю, что собой представляет здравоохранение в разных странах и то, что происходит, когда они испытывают серьезные потрясения. Особенно то, что касается Украины. Для того, чтобы ответить на вопрос, что же все-таки нас ждет, необходимо смоделировать ситуацию, которая основывается на исторических данных об эпидемиях и пандемиях. Кроме того, необходимо учитывать и тот факт, что за короткий период времени после введения карантина между странами произошло перемещение огромного количества людей, которые были вынуждены оставить свою работу и вернуться домой. Сколько из этих людей были инфицированы, сколько находятся в инкубационном периоде, никому не известно. Поэтому для них единственным решением должна стать самоизоляция, как минимум на 14 дней. Немаловажным фактором являются и особенности менталитета наших сограждан. Поэтому ни одна, даже самая совершенная математическая модель и ни один самый мощный суперкомпьютер не смогут дать реальный прогноз развития пандемии. Причина – это все тот же так называемый человеческий фактор. Недавно появились экспресс-тесты на определение COVID-19. С началом тестирования во многих странах резко выросли показатели заболеваемости на COVID-19. Но, к сожалению, эти быстрые тесты не определяют сам вирус в крови, а являются всего лишь индикатором наличия специфического белка иммуноглобулина, который организм вырабатывает в ответ на внедрение чужеродного белка вируса. Мало того, этот экспресс-тест дает результат только с того момента, когда белок определяется в крови, а это 5-7 день. Протестировать всех потенциальных вирусоносителей в самом начале эпидемии тоже не представлялось возможным по причине отсутствия этих же тестов.
Однако радует то, что еще до появления массовых случаев в Украине уже начали набирать обороты противоэпидемические мероприятия. За всю свою историю человечество неоднократно сталкивалось с разными эпидемиями и пандемиями. Одной из первых эпидемий, о которой и есть хоть какое-то упоминание в истории, есть эпидемия чумы, которая протекала в несколько волн. Из них две самые длинные – это чума Юстиниана или бубонная чума. Она пришла из Китая. Впервые достигла Европы примерно в 540 году нашей эры. Болезнь бушевала примерно 200 лет и стала причиной сокращения местного населения практически на 50%. Из летописей тех лет известно, что, достигнув своего пика, чума убивала по 10 тысяч человек в Константинополе ежедневно. Места для захоронения умерших не хватало, поэтому трупы просто лежали на улицах. Жители очень боялись хоронить своих родственников, боялись заразиться. Точное количество погибших от чумы Юстиниана, наверное, никогда не будет установлено. Но историки считают, что она была одной из самых смертоносных в истории. За 2 столетия погибло примерно 25-50 миллионов человек. В те времена это составляло почти четверть населения мира. Следующая волна чумы распространялась в Азии и Европе в 1340-50-х годах и называют ее «Черная смерть». Это была одна из самых серьезных пандемий в истории человечества. Она унесла жизни примерно от 75 до 200 миллионов человек. Историки убеждены, что ее распространение началось в Китае. Вирус преодолел шелковый путь и сначала проявился в Крыму, а затем распространился по всей Европе. Население мира в то время составляло около 475 миллионов человек. Черная смерть сократила эту цифру примерно до 350. Человечеству понадобилось около 200 лет, чтобы восстановить уровень населения до пандемии. По данным некоторых историков, предполагается, что количество смертей тогда могло быть значительно больше. Данные достаточно распространенные и многочисленные, чтобы можно было сделать вывод о том, что черная смерть уничтожила примерно 60% населения Европы. На то время размер европейского населения составлял около 80 миллионов человек. Это означает, что примерно 50 миллионов человек умерли от черной смерти. Меньшие вспышки болезни продолжались в Европе вплоть до XIX века, а в США последние случаи зарегистрированы в 1908 году. В ноябре 1917 года из северных районов Китая поступили сообщения о непонятной и крайне опасной болезни. Врачи из провинции Шаньси говорили о легочной чуме, наиболее вирулентной форме заболевания. В отличие от бубонной, легочная форма переносится не блохами, а воздушно-капельным путем, от человека к человеку. Последняя вспышка эпидемии наблюдалась в 1911 году. И даже совсем недавно, в октябре 2017 года на Мадагаскаре, произошла последняя в истории смертельная вспышка чумы. Были заражены тысячи человек, а число умерших составило 170. Следующей в истории человечества смертельной была пандемия натуральной оспы. Согласно летописям, первые эпидемии оспы были зафиксированы в Азии в период с 4 по 8 век нашей эры. Отсутствие знаний о болезни привели к плачевным последствиям. Население Китая и Кореи уменьшились на четверть, а Японии на 40%. В 17-18 веках смертность от оспы в Европе составляла до 1,5 миллиона человек в год. Количество выздоровевших, но оставшихся инвалидами, доходило до 20 миллионов. Согласно генетическим исследованиям, вирус натуральной оспы человека близок к вирусу оспы верблюжьей, из-за чего в настоящее время предполагается, что к человеку он перешел от верблюдов в ближневосточном регионе в начале нашей эры. В 1928 году из-за повсеместной вакцинации натуральная оспа перестала угрожать человечеству. Тем не менее, до этого времени, в 20 веке, она успела уничтожить около 400 миллионов человек. На сегодня оспа считается ликвидированной, хотя как знать. Ну а далее пришла холера. Холера, как смертельная кишечная инфекция, была известна человечеству с древних времен. Она упоминается еще у Гиппократа и Цельса. Заболевание характеризуется сильной диареей и, как следствие, быстрой потерей организмом жидкости, обезвоживанием и последующей смертью. До XIX века болезнь никогда не протекала в агрессивной форме и всегда ограничивалась единичными вспышками на местах землетрясений и наводнений. В
В 1816 году на территории современного Бангладеша началась первая пандемия холеры. Жертвами ее стали тысячи британских солдат, миллионы индийцев и более 100 тысяч людей на острове Ява. К середине века болезнь добралась и в Европу, оставив после себя до 60 тысяч трупов в каждой стране. После холера перебралась за океан и убила там более 250 тысяч человек в США и Канаде. В некоторых городах Европы в память о чуме и холере были воздвигнуты так называемые чумные столбы. Следующей смертельной пандемией считается первая вспышка гриппа H1N1 в Европе под названием испанка. Первая волна болезни поразила Западную Европу весной 1918 года. К июню испанка добралась на торговых судах до Индии и скандинавских стран. Но вдруг недуг отступил, и мир вздохнул с облегчением. Но оказалось ненадолго. Вирус мутировал и осенью этого же года ударил с новой силой. Количество смертельных исходов выросло в несколько раз. В Испании за 3 осенних месяца погибло около 300 тысяч человек, а в США и Германии 600. В Индии 5 миллионов. К февралю 2019 года испанка достигла Австралии и островов Океании. До сих пор никто точно не знает, где зародилась эпидемия испанского гриппа. Даже само название «испанский грипп» случайно. Мир впервые услышал о ней из газет, не участвовавшей в Первой мировой войне Испании. Канадский историк Марк Осборн Хамфрис реконструировал извилистый путь испанки к мировому господству. Это очень поучительный сюжет. Смертельная пандемия была обусловлена не только глобальностью Первой мировой войны, когда многие прежде изолированные группы людей вошли в контакт друг с другом на борту транспортных судов, в поездах, в окопах. Фатальную роль тогда также сыграл и расизм белого человека. Военные врачи проглядели эпидемию во многом из-за своего пренебрежительного отношения к болезням китайских рабочих, трудившихся тогда в Европе. Ну а мы давайте перенесемся в современную историю. Посмотрим на те угрозы, которые существуют и по сей день. Первый клинический отчет о СПИДе появился 5 июля 1981 года, в котором речь шла о 5 случаях заражения в США. К концу 1982 года в стране уже было зафиксировано 771 случай, и 618 из этих людей умерло. Сегодня примерно 40 миллионов человек остаются зараженными ВИЧ, а до этого времени 35 миллионов больных умерло от СПИДа после того, как у них обнаружили вирус. Сначала считалось, что его жертвами становятся гомосексуальные мужчины, но впоследствии стало очевидным то, что действие вируса значительно шире. ВИЧ может распространяться через инфицированную кровь и другие жидкости человеческого организма. Считается, что впервые он появился в Африке. От вируса сначала страдали обезьяны в 20-х годах. Африка южнее Сахары считается наиболее пострадавшим регионом в мире. В ЮАР и Ботсване в 2017 году почти каждая 4-я смерть была вызвана этим вирусом. На данный момент не существует лекарства или вакцины против вируса, хотя существуют методы терапии, которые могут замедлить развитие заболевания и позволяют пациентам прожить долгую и нормальную жизнь. Итак, пришло время коронавируса. Тяжелый, острый респираторный синдром, сокращенно ТОРС, более известен как SARS, пурпурная смерть или атипичная пневмония. Заболевание, первый случай которого был зарегистрирован в ноябре 2002 года в китайской провинции Гуандун. Возбудитель – вирус SARS-CoV, относящийся к подсемейству коронавирусов. В процессе размножения вирус разрушает клетки легочных альвеол. Инфекция в течение 2 месяцев распространилась на соседние Гонконг и Вьетнам, а в конце февраля 2003 года и далее на другие страны и континенты. Последний случай заболевания ТОРС был зафиксирован в июне 2003 года. Всего было отмечено 8437 случаев заболевания, из которых 813 закончились летальным исходом. Во время вспышки атипичной пневмонии в 2003 году около 9% пациентов с подтвержденным диагнозом ТОРС умерли. Смертность была намного выше у пациентов старше 50 лет, достигая уровня летальности приблизительно около 50% в этой группе. Несмотря на принятие некоторых не слишком успешных мер по борьбе с распространением заболевания, китайское правительство тогда
решила не информировать Всемирную организацию здравоохранения о резком росте количества инфицированных жителей. И до февраля 2003 года ограничивала освещение средствами массовой информации фактов обнаружения и распространения данного заболевания. Все это делалось в целях сохранения доверия общественности к способности властей Китая быстро справиться с данной проблемой. Отсутствие своевременной подачи правдивой информации привело к значительной задержке начала усилий мирового научного и медицинского сообщества по разворачиванию борьбы с нарастающей эпидемией и повлекло за собой огромное количество смертей. Нулевым пациентом тогда стал местный фермер, который был госпитализирован в первую народную больницу в Фошане. Фермер умер вскоре после госпитализации. Причина его смерти так и не была определена. Тем не менее, точно стало ясно, что пациент скончался от неизвестной разновидности заболевания, представляющей угрозу для жизни. В 2009 году вновь вспыхнула пандемия, вызванная вирусом гриппа H1N1 под названием свиной грипп. В отличие от других пандемий, свиному гриппу противостояла вся могучая современная система здравоохранения. Но все равно отмечалась высокая смертность от этого заболевания. Напомню, вирус был разновидностью известного штамма гриппа H1N1. Эта инфекция вызвала страшную вспышку испанского гриппа в 1918 году. Минимум 20% населения Земли тогда было инфицировано. Особенно сильно его распространение было в США, где подтвердили 113 690 случаев заражения и более 3000 смертей. И снова очередным возбудителем инфекции, переросшей в эпидемию, стал коронавирус. Ближневосточный респираторный синдром, или как его еще называют МЕРС, это воспалительное заболевание органов дыхания, вызванное вирусом рода бета-коронавирус подсемейства коронавирус. В 2013 году получившим официальное название коронавирус ближневосточного респираторного синдрома, сокращенно МЕРС. Вирус MERS-CoV является зоонозным. Предположительно, согласно анализам вирусных геномов, природным резервуаром вируса является популяция летучих мышей. Ряд исследований выявили наличие антител к коронавирусу MERS-CoV у верблюдов. Передача вируса MERS-CoV от человека к человеку происходит при тесном контакте с зараженным. Первые случаи заболевания новым вирусом регистрировались в Саудовской Аравии в начале осени 2012 года. Из более 50 зарегистрированных к июню 2013 года случаев заболевания МЕРС примерно половина имела летальный исход. К лету 2015 года случаи заболевания зафиксированы в 23 странах, включая Саудовскую Аравию, Йемен, Объединенные Арабские Эмираты, Францию, Германию, Италию, Грецию, Тунис, Египет, Малайзию, Таиланд, Южную Корею и другие. На 1 июня 2015 года было зарегистрировано 1154 подтвержденных случая заболевания и не менее 430 летальных исходов, связанного с этим коронавирусом. По состоянию на конец 2019 года в мире всего зарегистрировано около 2500 случаев заболевания от вируса MERS-CoV. Умерло от 860 до 900 человек. До сих пор продолжают регистрироваться случаи заболевания, вызванные MERS-CoV, от единичных до десятков. А далее была лихорадка Эбола. Эпидемия лихорадки Эбола 2014-15 годов унесла более 10 тысяч жизней. Вирус чрезвычайно опасен. Погибает 90% зараженных. Откуда он взялся и почему он такой смертельный, до сих пор непонятно. Вакцину от Эбола разработали, и сейчас она проходит тестирование. Вирус Эбола передается при прямом контакте с кровью, выделениями и другими жидкостями организма инфицированного человека. Воздушно-капельным путем передача вируса практически не происходит, что немаловажно, и в значительной степени влияет на распространение инфекции. Инкубационный период при этом заболевании составляет от 2 до 21 дня. Эбола, САРС, МЕРС, а теперь и уханьский коронавирус. Все эти вирусы зоонозные. Они передались человеку от животных. Новый коронавирус зародился, судя по всему, на рынке живых животных в Ухане. Он стал 7-м из линейки коронавирусов, которые передались от животных к человеку.
Аппетит человечества к мясным продуктам растет. Население бедных стран становится богаче и начинает есть больше мяса. В связи с этим растет и животноводческий сектор. Такие вирусы, как грипп и коронавирусы, как правило, передаются людям от животных. Поэтому риск заражения человека сегодня тоже растет. Кроме того, очаги этой инфекции постоянно остаются в дикой природе и в любой момент могут, мутируя, передаваться человеку. Поэтому нет вакцин и даже временного иммунитета к таким вирусам. Кроме того, в связи с глобальным потеплением происходит постепенное таяние вечной мерзлоты, которая содержит в себе законсервированными остатки животных, умерших в том числе и от неизвестных вирусов. Большая часть вечной мерзлоты образовалась еще во времена последнего ледникового периода или сразу после него. Над вечной мерзлотой находится тонкая прослойка почвы, так называемый слой ежегодного оттаивания. Он оттаивает летом и замерзает зимой. Его толщина может быть от 30 до 200 сантиметров. Вечная мерзлота же может достигать в глубину 1500 метров. После последнего ледникового периода органические остатки животных и растений откладывались в осадочных породах и замерзали в вечной мерзлоте. Там они консервировались тысячелетиями. Будто в гигантском морозильнике они хранятся там по сей день. Сегодня из каждых 4 новых вирусов 3, как правило, зоонозы. Они, как правило, являются достаточно смертельными и высокоорганизованными. Экспонента распространения инфекции в некоторых случаях стремится к арифметической прогрессии. Далее я буду с вами говорить о коронавирусе, вызвавшем эпидемию под названием COVID-19. Я начну с самых основ, потому что понимание этой информации ведет к принятию правильных решений в отношении вашей биологической безопасности. Итак, COVID-19 – это коронавирус. А коронавирус – это специфическое подсемейство вирусов, которые обладают некоторыми уникальными характеристиками. Они используют РНК вместо ДНК в качестве своего генетического материала. А еще по всей своей поверхности они покрыты шипами, похожими на корону, которую используют для проникновения в клетки нашего организма. Именно из-за них вирус и получил свое название. COVID-19 – это новый коронавирус, потому что до декабря мы слышали только о 6 коронавирусах. COVID-19 – это 7-й. Он только что прошел секвентирование генома и только что получил свое имя. Для нас он нечто новое. Если вы вспомните, я говорил об атипичной пневмонии SARS, как о тяжелом остром респираторном синдроме, или ближневосточном респираторном синдроме MERS, то это тоже были коронавирусы. И они оба назывались респираторными синдромами потому, что это именно то характерное для коронавирусов свойство, они устремляются к легким и поражают их альвеолы. Происходит это прежде всего из-за связывания белка, образующих так называемую корону, с рецепторами в альвеолах легких. Называются они рецепторы ангиотензин превращающего фермента, которых больше у мужчин и у пожилых людей. Вот почему у COVID-19 такая избирательность по возрасту и полу. COVID-19 вызывает целый ряд респираторных синдромов, варьирующих от сухого кашля и лихорадки, вплоть до смертельной вирусной пневмонии. И этот ряд симптомов – одна из причин, почему на самом деле вначале было так сложно отследить эту вспышку. Многие люди болеют COVID-19 настолько легко, что даже не обращаются к врачу, потому что у них очень слабые симптомы. В связи с этим они не регистрируются в системе и продолжают распространять. Кроме того, дети очень легко болеют COVID-19, за что, конечно, мы должны быть благодарны коронавирусу. Но именно это его свойство и стало причиной такого массового заболевания людей пожилого возраста в Италии. В связи с особенностями итальянской культуры, семейного проживания, внуки зачастую проживают вместе с дедушками и бабушками. Поэтому, являясь носителями вируса, они достаточно часто являются источником заражения. Кроме того, в начале эпидемии в Италии после введения карантина в Бергамо и других северных городах инфицированное население в ту же ночь тайно разъехались к родственникам по всей Италии, тем самым обеспечив распространение инфекции по всей стране.
Также на сегодня достоверно установлено, что отправной точкой развития неуправляемой эпидемии в Италии стал футбольный матч на стадионе в Милане. Мэр Бергамо Джорджио Гори предполагает, что матч Лиги чемпионов между Аталантой и Валенсией, который проходил в Милане 13 февраля 2020 года в присутствии 44 тысяч зрителей, стал настоящей биологической бомбой и источником распространения COVID-19. На стадионе было инфицировано огромное количество болельщиков, которые после матча развезли всю эту инфекцию по всей Италии. Как я уже говорил, коронавирусы – это зоонозные вирусы. Они передаются людям от животных. COVID-19 передался также от человека к человеку. На самом деле от этих вирусов очень сложно избавиться, потому что у них всегда есть резервуар носителей в виде животных дикой природы, которых очень трудно контролировать. Одним из таких примеров является птичий грипп. Мы можем уничтожить его у фермерских животных, кур, уток, но все равно он возвращается к нам каждый год, потому что его приносят нам дикие птицы. В основном это происходит в регионах, которые находятся на пути сезонной миграции перелетных птиц. Эта информация проскакивает в СМИ почти незаметно. И для обычного человека она не является интересной. Вы вряд ли много слышали об этом, потому что птичий грипп не передается от человека к человеку. Но тем не менее, каждый год случаются вспышки этого заболевания у птиц на птицефабриках по всему миру. И где гарантия того, что не произойдет мутаций? COVID-19, вероятно, перешел от животных к людям на рынке диких животных в китайском городе Ухань. Начавшись в Китае, благодаря развитой современной транспортной системе, пандемия в считанные дни охватила весь мир. Наибольшее количество инфицированных наблюдается в США. Италии, Испании, Германии, Франции, Иране и так далее. На этой инфографике видно, что мы сейчас находимся на стадии роста заболеваемости. Ни о каком снижении речь пока не идет. Особенно если учитывать тот факт, что переболеют почти 80% населения Земли. До 25 марта по количеству заболевших лидировала Италия. Но буквально за несколько дней в Нью-Йорке количество заболевших превысило другие страны. По словам президента США Дональда Трампа, это связано с началом массового тестирования высокоточными тестами больных и всех контактных лиц. Я думаю, это из-за тестов. Мы тестируем огромное количество людей каждый день. Наибольший уровень смертности от COVID-19 наблюдается в Италии. Как я уже говорил, это не последняя крупная вспышка инфекции, которую мы когда-либо увидим на планете. У нас будет еще больше вспышек и еще больше эпидемий. И это не может быть нормальным. Это результат того, как мы, люди, взаимодействуем с нашей планетой. В связи с увеличением людей на планете растет потребность в продуктах питания. Люди вступают в контакт с популяциями диких животных, с которыми они раньше никогда не встречались. А у этих популяций появляются все новые и новые болезни. Бактерии и вирусы. Мы к этому не готовы точно. Летучие мыши, в частности, могут переносить заболевания, заразные для людей. И они не единственные такие животные. Человечество продолжает осваивать труднодоступные места на планете. Вспышки болезней будут продолжаться, и мы не сможем их остановить с помощью простого карантина или ограничивая перемещение людей. На первый взгляд кажется, что остановив передвижение людей, можно локализовать вспышки инфекции. Но дело в том, что хороший карантин установить очень трудно. Пример тому Италия и США. В Украине до сих пор не верят в саму пандемию COVID-19 и в то, что это достаточно серьезно. Основной причиной такого массового распространения COVID-19 является его длительный инкубационный период, длящийся от 7 до 24, а в некоторых случаях и до 28 дней. Это период, когда вы можете быть заразны, но ни о каких симптомах у вас речь не идет. И эти люди ходят вокруг нас с этим вирусом, который никак себя не проявляет. Этих людей не посадят на карантин. Кроме того, в таких условиях карантинные мероприятия становятся достаточно проблематичными и затратными. К тому же люди – это социальные животные.
Они всячески будут сопротивляться, когда вы будете ограничивать их свободу перемещения или будете стараться разделить их между собой. В странах, где система здравоохранения находится на довольно низком уровне, во время вспышек разного рода эпидемий было установлено, что как только вводится карантин, люди начинают стараться его избежать. Если к тому же отсутствует и уголовная ответственность за сокрытие заболевания или нарушение карантина, это происходит вдвойне чаще. Отдельные пациенты могут не обращаться за медицинской помощью, потому что они боятся систему здравоохранения. Или не могут позволить себе медицинский уход в больнице по каким-то причинам. Кроме того, они могут не желать быть далеко от своих родственников или друзей. Отдельно хочу сказать несколько слов о публичных людях. Некоторые политики, госчиновники, когда узнают о необходимости введения карантина, то могут скрывать реальную информацию о вспышках и случаях заболевания из страха потерять свои рейтинги и так далее. Мало того, в случае инфицирования эти публичные госчиновники стараются всячески скрыть информацию о своей болезни. И особенно о контактах с другими людьми в силу разных на то причин. Также поступают и обычные люди. И это делает отслеживание вспышек особо опасных инфекций таким тяжелым. COVID-19 станет тяжелым испытанием для систем здравоохранения разных стран. Я не являюсь официальным лицом и могу только лишь предполагать, основываясь на различной информации, полученной из разных официальных источников, то, что переболеет COVID-19 около 80% населения земного шара. 20 из них будут требовать пребывания на койках интенсивной терапии, а примерно 6% будут нуждаться в искусственной вентиляции легких. Какой временной промежуток это займет, зависит от тех мер, которые будут принимать правительства разных стран. Понятно, что если заболеет одновременно большое количество людей, то для них может не хватить коек в больницах, и врачи будут вынуждены принимать тяжелые решения. Кого лечить, а кому отказать. Поэтому правительства должны сделать все максимально возможное, чтобы растянуть эту пандемию во времени, чтобы мощность лечебных учреждений и количество коек в больницах смогло обеспечить всех болеющих. На этой анимации представлены 4 модели возможных вариантов развития эпидемии. Хоть это и математика, а не пророчество, очевидно, что без каких-либо мер по замедлению распространения COVID-19 вирус будет продолжать распространяться в геометрической прогрессии в течение нескольких месяцев, пока не заразит последнего человека. В реальной жизни люди, конечно же, со временем выздоравливают, а выздоровевший человек не может передать инфекцию здоровому. А вот снова заболеть после контакта с больными, по данным китайских врачей, может. Хотя это еще и не подтвержденно достоверно. Давайте посмотрим на то, что же происходит, когда инфекция распространяется в населенном пункте с населением, например, 200 человек. Начнем с того, что все в городе находятся в разных местах, двигаясь в различных направлениях. И мы заразим одного человека. Умершие в этой модели не учтены. Обратите внимание на положение красной кривой, показывающей количество больных. Она быстро растет по мере распространения болезни, а затем снижается по мере выздоровления больных. Заболевают в конечном итоге все в короткий промежуток времени. Теперь давайте попробуем создать принудительный карантин на отдельной территории, по типу того, который китайское правительство ввело в провинции Хубэй в конце 2019 года, в самом эпицентре эпидемии COVID-19. Как и ожидалось, полностью изолировать больное население от здорового в силу различных причин оказалось невозможным. К счастью, есть и другие способы замедлить вспышку. Прежде всего, медицинские работники советуют людям избегать общественных мероприятий, чаще оставаться дома и держаться на расстоянии друг от друга. Если люди менее мобильны и меньше взаимодействуют между собой, у вируса меньше возможностей для распространения. Но некоторые люди все же будут выходить из дома и общаться. Возможно, они не могут оставаться дома в силу своей профессии или по каким-то другим причинам. Или же они просто отказываются прислушиваться к предупреждениям врачей. Тогда у этих людей не только больше шансов заболеть, но и выше вероятность распространения инфекции. Именно эта категория активно перемещающихся и отрицающих наличие вируса людей и представляет огромную угрозу для всех жителей страны. Дальше давайте посмотрим, что же происходит, когда четверть нашего населения продолжает перемещаться. В
В то время как остальные 3/4 принимают стратегию социального дистанцирования и остаются дома. На сегодня правительство Украины избрало единственно правильную тактику борьбы с эпидемией в условиях тотального отсутствия качественной медицины. Это третий вариант с переводом его в более жесткий четвертый. В последнем, более жестком варианте видно, что произойдет, если позволить перемещаться только одному из каждых 8 человек. Вы наблюдали 4 случайные модели симуляций. Открытая модель, попытка введения карантина на отдельной территории, умеренное социальное и жесткое социальное дистанцирование. Даже непрофессиональным взглядом видно, что умеренное социальное дистанцирование превосходит по результатам попытку введения карантина на отдельной территории. В то время как жесткое социальное дистанцирование с максимальным ограничением для перемещения граждан обычно работает лучше всего. Здесь вы можете сравнить их наглядно. Обладая некоторыми знаниями в области эпидемиологии, я могу точно сказать, что распространение вируса может замедлиться, если люди примут практику социального дистанцирования, избегая общественных мест и вообще самостоятельно ограничивая свои передвижения. Уверен, что никто не хочет попадать в статистику по смертности от COVID-19. Далее, на математической модели распространения инфекции мы можем увидеть, как происходит распространение инфекции по дням при COVID-19, если не предпринимать никаких мер, и если всем использовать такие средства защиты, как маски. А также можно сравнить COVID-19 с такими инфекциями, как лихорадка Эбола и корь. Кстати, эпидемию кори можно предотвратить путем вакцинации. Конечно же, мы можем раньше вводить карантин и ограничения по перемещению людей. Однако это не единственные наши возможности и далеко не лучшие наши средства, чтобы справиться с такими ситуациями в долгосрочной перспективе. Ведь, как я уже говорил, новые вспышки вирусных эпидемий будут происходить все чаще и чаще. Динамика их развития в последние годы напоминает траекторию прыгающего мяча. Единственный и наиболее эффективный способ противостоять этим вспышкам заключается в создании глобальной системы здравоохранения для поддержки основных функций здравоохранения в каждой стране мира, особенно в странах с тоталитарным режимом и низким уровнем национальной системы здравоохранения. Чтобы все страны, даже самые бедные, могли быстро выявить и лечить новые инфекционные заболевания. А особенно предоставлять информацию о вспышке инфекции как можно раньше, в случае их возникновения. Как и в прошлые разы, в развитии пандемии COVID-19 Китай сыграл значительную роль в ее распространении. Именно потому, что власти Китая сначала пресекали и преследовали врачей за попытку обнародовать информацию об эпидемии нового вируса, Китай получил так много критики. А если бы, к примеру, COVID возник в какой-нибудь бедной африканской стране, где всего 3-4 врача на 100 тысяч населения. Или, например, он возник бы в Демократической Республике Конго, где только недавно избавились от Эболы. Правда заключается в том, что у таких стран нет ресурсов ни на то, чтобы реагировать на инфекционные заболевания, ни на то, чтобы лечить людей, ни на то, чтобы сообщить о них достаточно быстро, чтобы это помогло остальному миру. Кроме того, в связи с отсутствующим достаточно эффективной защитой у медиков в этих странах, достаточно большое количество врачей погибнет в начальный период эпидемии. Правда заключается и в том, что существует огромное социальное неравенство в мире. Вирусные пандемии набирают свою силу и сначала убивают бедных людей, которые живут в асоциальных условиях. А затем, когда вспышка выходит из очага далее, она распространяется и убивает людей по всему миру. Если мы действительно хотим замедлить распространение этих вспышек и минимизировать их воздействие, мы должны быть уверены, что у каждой страны в мире есть возможность выявлять новые заболевания, лечить их и вовремя сообщать о них Всемирной организации здравоохранения, чтобы она могла обмениваться этой информацией с остальными странами. Я не собирался сегодня говорить об уровне смертности, потому что в период разгара эпидемии никто не может точно спрогнозировать этот уровень. Но в связи с тем, что подавляющее большинство моих знакомых и даже коллег не воспринимают эту ситуацию достаточно серьезно,
я предположу, что цифра смертности будет колебаться где-то между 3 и 4,5% от общего числа заболевших. Хотя эта цифра в некоторых странах, например, в Италии, может достигать и до 13-15%. Если представить, что заболеет около 80% населения Земли, а это примерно 6 миллиардов человек, то 4,5% будут составлять в среднем 150-250 миллионов человек. Надеюсь, хоть это вызовет какую-то настороженность у так называемых вирусных террористов, которые призывают не соблюдать карантин, не одевать маски, которые распространяют фейки и странные флешмобы с облизыванием дверей и унитазов. Резюмируя все вышеизложенное, хочу сказать следующее. До тех пор, пока мировым сообществом не будет организована такая транснациональная организация по защите населения от инфекций, как, например, Североатлантический альянс НАТО, нас будут ждать очередные потрясения. Войну с вирусами можно выиграть только лишь объединив усилия всех стран, создав при этом спецрезерв средств индивидуальной защиты, диагностики и лечения. При этом в периоды эпидемии выдавать все это странам, пострадавшим от вспышки инфекции, бесплатно. Так, как выдают боеприпасы передовым подразделениям Альянса со складов НАТО. COVID-19 выявил реальные недостатки общемировых систем поставок и медицинских услуг. Отсутствие у стран спецрезервов. COVID-19 обнажила проблему существующего производства в объемах, соответствующих текущим заказам. Это прекрасно, когда все идет хорошо. Но во время кризиса это означает, что у нас нет запасов. Таких, как были, например, в Советском Союзе во времена Холодной войны. В мире, как ни странно, не оказалось ничего даже издалека напоминающего систему гражданской обороны. Ну и так далее. В Украине, к сожалению, все эти резервы когда-то были. Но на сегодняшний день они все разрушены и разворованы. Если в больнице или стране заканчиваются защитные маски для лица или средства индивидуальной защиты для медиков, и нет госрезерва, куда можно пойти и взять столько, сколько нужно, вы должны заказывать новую партию поставщика и ждать в очереди, пока ее изготовят, а потом пока ее привезут. А ждать придется долго, потому что в это время очень нужно всем. И вы будете ждать, пока ее доставят. И, как правило, это происходит из Китая. Вирус из Китая, маски из Китая, все из Китая. Эта задержка во времени происходит как раз тогда, когда необходимо все делать быстро. И если бы мы были идеально подготовлены к вспышке COVID-19, а Китай выявил бы эту вспышку раньше, если бы власти Китая раньше проинформировали ВОЗ, и им бы не пришлось строить тогда новые здания больниц, если бы власти Китая вовремя бы поделились информацией Всемирной организации здравоохранения, чтобы та, в свою очередь, смогла бы раньше начать давать информацию национальным системам здравоохранения о том, как им готовиться к распространению инфекции, тогда правительства смогли бы накопить необходимые им защитные средства и обучить своих медицинских работников лечить и контролировать инфекцию. В этом случае у нас были бы научно обоснованные протоколы действий на случай различных ситуаций. Например, когда инфицированные пассажиры обнаруживаются на круизном лайнере. То, что происходит на Diamond Princess, это позор всей системы здравоохранения всех стран мира. Данную ситуацию нужно внести в учебники и выработать единый для всех стран алгоритм действий в случае возникновения вспышки инфекции, особенно неизвестной. Ибо только так можно противостоять невидимому врагу. А далее хочу представить вам основные моменты из репортажа, или лучше сказать, из интервью практикующего врача из Нью-Йорка, доцента кафедры терапии медуниверситета имени Альберта Эйнштейна Валентины Голобородько. Думаю, выводы вы сделаете сами. Меня зовут Валентина Голобородько, я практикующий врач, госпиталист в клинике Монтефиоре в Бронксе, в Нью-Йорке. И я также доцент кафедры терапии здесь, в университете Альберта Эйнштейна. И мы являемся университетской клиникой этого университета медицинского. Во многих из этих палат больные сейчас заинтубированы, и ведут их не реаниматологи, а мы.
потому что реанимация у нас уже давным-давно переполнилась, и поэтому сейчас больные на ИВЛ здесь. Точную цифру я вам не могу сказать. Наверное, около 100 больных заинтубированных, наверное, в нашей больнице сейчас будет. Пока что, слава богу, мне не пришлось отказать ни одному больному в вентиляторе. Но вот у нас есть районы, которые в еще худшем положении, чем мы. Это Куинс и Бруклин. Вот там я слышала, что уже врачам приходится выбирать, кто получает вентилятор или нет. Слава богу, у нас этого пока что еще не было. Сейчас у нас есть только много ковидных больниц, потому что абсолютно все вот эти больницы были перепрофилированы в течение нескольких недель на лечебные учреждения, которые лечат больных с коронавирусом. И только благодаря этому нам удалось увеличить мощность коек на более 300 коек в течение нескольких недель. Был ряд внезапных, неожиданных смертей больных коронавирусом на этажах. Больных, которые вроде как выглядели стабильно, и мы совершенно этого не ожидали. И вдруг этих больных обнаруживали мертвыми. Это что-то, чего никто из нас в своей практике раньше не испытывал, и мы этого не понимаем, от чего эти люди умирают. И мы очень хотели добиться вскрытия на этих больных, да, чтобы понять, от чего они умерли, чтобы мы смогли это предотвратить в будущем у других больных. К сожалению, нам продолжают отказывать, потому что в нашем морге, как они выражаются, физически негде сделать вскрытие. Просто места физически нету для вскрытия. И это при том, это при том, что у нас уже 2 грузовика-рефрижератора подогнали под больницу, то есть не 1, а 2. Мы абсолютно не понимаем причину, мы склоняемся к тому, что эти смерти больше происходят или из-за тромбозов, потому что мы склоняемся к мысли, вот как бы с коллегами, вот мы обсуждаем с коллегами из Италии и из других городов США, вот в группах, на форумах, что у многих обнаруживают тромбозы глубоких вен и венозные, и артериальные тромбы. Поэтому если эта болезнь предрасполагает к тромбозу, то такой больной может умереть от внезапного или инфаркта, или тромбоэмболии легочной артерии. То нам, возможно, придется выбирать, кто будет на вентиляторе, а кто нет. И, возможно, нам придется лечить по 30 больных каждому. И, конечно, стандарты лечения очень сильно упадут, и мы тоже должны быть к этому морально готовы, что мы не сможем оказывать такую качественную помощь, к которому мы привыкли, а как минимум должны будем обеспечить все 30 больных кислородом, минимальными анализами и там минимальными внутривенными жидкостями, если кому-то это нужно. Я видела, гуляет статья по Фейсбуку и по интернету о том, что в Ухане люди сейчас опять у тех людей, у которых уже были отрицательные тесты, у них сейчас положительные тесты снова. Вот я видела эту статью. Да, конечно, это страшная болезнь, и да, конечно, многие уходят, но многие выздоравливают тоже. Я слышала прогнозы, что к маю будет пик у нас. Мы смотрим на всех этих людей, играющих беззаботно в парках и общающихся группами и парами, гуляющими по набережной, и нам становится страшно, потому что мы их сразу визуализируем у себя. Вот, бесплатно врачам все предлагают. И вот сегодня нам пиццу привезли, какая-то пиццерия бесплатно. И кофе бесплатно врачам. И бесплатно машины Герц предлагает на прокат. И Four Seasons бесплатные номера в гостинице предлагают. Другое дело, что мы ничем этим не можем воспользоваться, потому что мы, в принципе, из больницы не выходим. Но все равно это очень приятно, потому что мы чувствуем поддержку и чувствуем, что люди ценят наш труд и тот риск, который мы на себя берем. И это как-то вот добавляет сил и мужества. В конце хочу остановиться на вопросах индивидуальной защиты и профилактики COVID-19. Первое. Мойте руки. Мойте руки как можно чаще. Я уверен, что вы и так их моете, но все же мойте руки чаще. Мойте руки каждый раз, когда вы входите или выходите из здания. Мойте руки каждый раз, когда вы приходите или уходите со встречи. Мытье рук должно стать для вас своеобразным ритуалом. 2. Дезинфицируйте свои руки.
свои ключи от дома, от автомобиля, свой телефон, мышку, клавиатуру и другие вещи и предметы, которыми вы регулярно пользуетесь. Вы постоянно прикасаетесь к телефону грязными, немытыми руками, а большинство его берет в туалет и даже в ванну. Поэтому дезинфицируйте его и постарайтесь реже пользоваться им в общественных местах. Делайте меньше селфи на улице для Инстаграма и ТикТока, ведь это можно сделать и дома. Не трогайте свое лицо, не трите глаза, не грызите ногти, не вытирайте нос тыльной стороной ладони. Я как-то наблюдал за трансляцией какого-то заседания правительственных органов в Италии. Каждую секунду какой-то чиновник касался рта, носа, губ, глаз, тер ухо или щеку. Прошу вас, в любом случае этого не делайте. 4. Одевайте защитную маску для лица, если вы здоровы, только в том случае, если вы контактируете с другими людьми. Ведь вы можете находиться в инкубационном периоде, и это предотвратит заражение других людей COVID-19. Если же вы заболели, то маска поможет вам не распространять вирус в окружающую среду. 5. Постарайтесь не сморкаться на улице и в помещении, на землю. Не плюйте по сторонам. Это является наиболее частой причиной распространения вируса. 6. Если вы медицинский работник, маска – это один из инструментов в наборе, который называется средство индивидуальной защиты. И здесь хочу заметить, что многие, в том числе и медработники, не могут правильно пользоваться маской. Просто надевая маску, не смоделировав ее по носу М-образным изгибом, вы делаете ее бесполезной. Если вы подозреваете у себя симптомы COVID-19, оставайтесь дома и позвоните своему семейному врачу. Если вам уже поставили диагноз COVID-19, помните, что обычно заболевание протекает очень легко. Если вы курильщик, то сейчас самое лучшее время бросить курить. Ведь по статистике курильщики больше всего подвержены тяжелому течению заболевания. 8. Если вы больны не только COVID-19, чихайте и кашляйте не в кулак, а в локтевой сгиб. Это признано способом, который наименее распространяет инфекцию. 9. Если у вас во время течения заболевания появилась резкая одышка в покое и при незначительной физической нагрузке, такой как ходьба на кухню или в туалет, немедленно обращайтесь на скорую помощь. Помните, симптомы пневмонии развиваются достаточно быстро. 10. Постарайтесь изолировать своих родителей от внуков. Дети могут болеть в легкой форме и тем самым незаметно заразить людей в возрасте. 11. Доверяйте только официальным источникам и не ведитесь на фейки, которыми сейчас заполнены все социальные сети. 12. Если вы идете в магазин за покупками, постарайтесь покупать только расфасованные и имеющие упаковку продукты. По приходу домой либо обработайте все упаковки, либо снимите их и положите в мусорное ведро с крышкой. 13. Проводите влажную уборку в доме, особенно в зоне прихожей с дезинфицирующими средствами, обрабатывайте свою обувь. 14. Придерживайтесь карантина и все же сидите дома. От имени всех врачей я вас призываю, сидите дома. Если вы не понимаете, что происходит, сидите дома. COVID-19 это страшная вещь, и несмотря на то, что когда все новости и эфиры заполнены этой информацией, чувство опасности у вас не должно притупляться. У меня пока все. А с вами был врач медицины неотложных состояний Сергей Баранник. Подпишитесь и поделитесь этим видео. Это реально может спасти кому-нибудь жизнь. И помните, врачи дают только рекомендации о том, как же вам жить в условиях с вашими новыми заболеваниями. Конечно же, если при этом не нужно ничего удалять, либо пришивать. А я стараюсь помочь вам разобраться в таких важных и сложных вопросах, как вопросы сохранения вашего здоровья. Ну что, подписались? И не забудьте, пожалуйста, нажать на колокольчик, чтобы первым получать информацию о выходе новых видео на канале Секреты Медицины. До новых встреч! Увидимся в новых видео. И сидите, пожалуйста, дома. Я вас прошу.